Владимир Сапрыкин. Молитва. Читает автор. Господи, Боже мой, прошу, милостивей будь к моей матушке России. Я люблю Россию, гениальную и наивную, беспомощную и всесильную, цветущую и убогую, богатую и нищую, милосердную и беспощадную. Ты знаешь, Боже, что моя матушка Россия многолика, душою малословна, но милосердна даже к врагам своим. И пусть Россия по отношению ко мне то матушка, то мачеха, она моя родина, мой духовный оберег. Сегодня на ее бескрайних просторах возрождаются некогда утерянные духовные ценности. Я молюсь за нее и за будущее своего древнего русского рода. Услышь меня, Господи, и благослови мою Россию. Аминь.